Всем привет! И сегодня будет мой первый мастер-класс. Для этого нам понадобятся наши ножницы, куколка, штучка вот такая вот, бутылочки. Ее нужно будет вот так вот разрезать. Или ну, пластилин там. Если вы хотите украшать там нашей обруч бусинками, то вам понадобится клей ПВА или очень сильный клеющий пистолет. Мы, видите, разрезали, да? И у меня вышло вот что. Сейчас я надену это на куколку. Вот так оно выглядит. Я буду делать для своей клаудин. Я ее перепрошила полностью. Теперь она у меня похожа на клаудин. И давайте ее украшу можете делать обруч не только для Монстер Хай, но и для там Бродилас, Брат Барби, Братс, для всех. Можете сделать даже несколько, но вам понадобится несколько вот таких вот штучек. Сейчас я что-то сделаю с пластилином. Вы можете использовать не только пластилин в моем случае, но просто у меня кончился клей и пистолет. И вот я буду делать с пластилина. Вот я слепила вот такой вот бантик. И сейчас мы его прикрепим к нашему Основе такой, можно так сказать. Берем и крепим там, где вы хотите. Я хочу, вот, например, вот здесь будет у меня бантик. Вот так он выглядит. Сейчас мы примерим на куколку. Итак, вот как выглядит наш обруч. Вы можете сделать не только для Монсархай, но еще и для Барби. Вот так он будет сидеть на Барби. Спасибо за просмотры. Если вам понравится мои мастер -класс, например, такой мастер-класс, и вы хотите еще что-то новое увидеть, то пишите в комментариях, я буду снимать побольше их и ставьте лайки к всем видео. Мне будет очень приятно.